Всем привет. Вот. Поставила сухой. Разожгла. Зажгла сухой спирт. Вот. Таблеточку. Раз. Вот. И как раз поставила уже воду. И как раз буду ждать, пока закипит. Но я воды не давала, потому что я люблю теплую пить, так что просто закипит вода. Я разведу себе кофе, делаю 3 в 1 с молоком, с сухим. И потом добавлю себе воды, чтобы было теплое. А, плюс еще сахар. О, вот что я забыла сказать. Я еще взяла с собой сахар. Чай, кофе и сахар. Место, которое нашла себе. Так, что-то начинает холодать. Наверное, дождь будет. Да, у меня там еще есть, но я думаю, до того времени я уже буду сидеть в маршрутке. Такая красота. Видно, что там немного уже начинают точки собираться. Хотела разожечь костер, но потом передумала. Я решила лучше зачем, если есть. Потому что первый прошли дожди. Долго мучиться разжигать. Не, пробовала, но что-то у меня не получилось. Наверное, они еще сырые. А разжигать просто сухим спиртом как-то нерезонно. Так что решила использовать по назначению. Ставила на печку. Сейчас попью кофе с круассанами. Я с печеньем там посмотрю. И буду выдвигаться назад. Так что, поход удался. Прогулялись. Все сделали то, что было задумано. Сейчас только кофе попью еще. Самое главное. Собираться домой. Назад. Значит, нас он тянет. Скорее всего, наверное, печенька съем шоколадная. У меня там есть крекер шоколадный. Да, красиво здесь. Все-таки сырость чувствуется перед этим 2 днями. Когда уже нормальная погода была. Были дожди. Так что немного просушилось, посохло. Но все-таки. Еще сыра. Чувствуется сырость. Такие узоры.
прикольно, не? Так. Сейчас мы посмотрим, что у нас здесь. Тут видно, тут видно. О, уже подкипает. Мне нужно, чтобы нормально подкипело, потому что воду мы взяли из родника. Надо все равно ее прокипятить хорошо. Ой. Слышите, как ветер шумит, как листья. Это ветер. Красота. Солнышко немного проявило. Так, все, вода уже закипела. Вот. Так что можно уже начинать пить. Ну что ж, кому понравилось мое видео, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. А с вами была Бабира. До новых встреч, до новых видео. Всем удачи, пока-пока.